наш пятнистый крокодил в такое место угодил, откуда можно очень редко выйти целым. И варит с боку дышака, и ручка прыгает в руках, и через пыль не видно ничего в прицеле. А наш ведомый вот чудак, он все летает кое-как, все норовит залезть под наших нуров трассы. А там внизу мотострелки, им долго думать не с руки, они забыли позывные папуасы. А тут откуда ни возьмись, летит гранат сверху вниз, влупили духи очень грамотно с верхушки. И если б капельку точнее, не жить бы здесь тебе и мне, пришел конец бы нашей доблестной вертушке. Но слава богу пронесло, мы помахали им крылом, а ну давай в ответ в табло из блока нуров. Вы извиняйте уж, друзья, нам не ответить вам нельзя. Наш экипаж высокой воинской культуры. Вертолет огневого прикрытия чистит землю надежно от духов. Вы нам только дымами и трассером обозначьте, где зад, где вперед. Площадное устроит накрытие, после нас будет чисто и сухо. Ну а что там случайно останется, пусть пехота потом подотрет. А там внизу проснулись вдруг, кричит наушник, слышишь, друг? Скорее становитесь круг, а то нам крышка. Левее 200 ТШК, вы им подкиньте огонька, а то уж слишком тяжело сейчас, братишка. Ох ты, родная мазута, мой оператор-музыкант сейчас сыграет в две руки, он духом мессу. Мы как настроенный рояль, снимаем с клавиши вуаль и отстоим родной пехоты интересы. Вертолет огневого прикрытия, коммунальная наша квартира. Лучше бросить красивую девушку, чем в бою обороты и винта. Обеспечит сплошное накрытие наш летучий Т-34. Жаль, обшивка в делах героических не во всех сохранится в местах. А добрый техник наш Кузьмич, он произнес красивый спич, что, мол, опять всю ночь мне штопать дырки ваши. Прости, Кузьмич, прости, родной, империализм всему виной. Мы сдвинем разом алюминиевые чаши. Потом примчался БТР, мотострелковый офицер, нас обнимал и много наливал из фляжки. Чего слова-то говорить, ты вертолет благодари, ты приложи, браток, ладонь к своей фуражке. Вертолет огневого прикрытия хлопаем, он подобен настроенной лире. Партитуру с листа незнакомую отыграли красиво в шесть рук. Из любой передряги нас вытянет наш любимый Ми-24. Дорогой наш, дырявый, единственный, настоящий, проверенный друг. Настоящий, проверенный друг.